Первый раз растапливаем этот камин. Значит, камин отопительный. У него есть две задвижки. Одна задвижка общая дымохода верхняя. Да, вот у нее положение закрыто, положение открыто. Вторая задвижка это растопочный ход или летний режим, как его называют еще каминный режим. Задвижка закрыта, задвижка открыта. Сейчас мы перевели обе задвижки в положение открыто и растапливаем. Этот камин еще на самом деле ни разу не был растоплен, мы его только что построили. Немножко волнения, запускаем. Должно работать. Эх, гори ясно. У нас пока что нет зольного ящика здесь, потому что он заказан, но не было сразу же в магазине, и вот нам приходится ждать ящик. Поэтому пока что оставляем без ящика, ну и топим тоже без ящика аккуратненько. Потом, когда придет, мы его сюда доставим обратно. Ну что, вот огонь появился. По прямому ходу едет хорошо. Пробуем переключить через оборот, чтобы у нас пошло. Закрыли задвижку прямого хода. Смотрим, что происходит. Все работает хорошо. Так как в первый раз топим, ну, нельзя много сразу же положить дров. Нужно чутка, щепочки. Вот. Не зверствовать, иначе можно испортить печь. В следующий раз можно добавить уже немножко, в следующий раз еще раз добавить. Но между топками, пока печь не будет высушена, обязательно оставлять задвижку дымохода центральную открытой.